2,05 и рассчитано под выходы под трубу. Нам нужно как-то сделать отопление для моей печки. Моя печка. Значит, моя китайская вибаста, для ее выхлопа делать отверстие. Сейчас заказал у знакомого, сделал мне шайбу вот такую вот, то есть две шайбы переходные. Что мы сделаем? Отметим отверстие ручкой, вырежем его в палатке и прикрутим с обоих сторон эту шайбу под выход трубы выхлопной нашей палатки. В будущем сделаю с обоих сторон, чтобы можно было в разные стороны ставить печку. Ну а пока сделаем в одном месте. Сейчас я вам покажу, как я это буду делать. Палатка, можно сказать, эксклюзив, самодельная, больше нет ни у кого такой. Ну, сделано, скорее всего, по проекту обычных кубов метр 80 на метр 80. Не знаю, хабы, из чего хабы кто делал. Ножки также стекловолокно, хабы алюминиевые, металлические. Здесь у нас вытяжка, два окна, кармашки небольшие, сетчатые. Ну все, ничего такого, обычная палаточка, прорезиненная, чувствуется однослойка. Ну, для моей рыбалки, думаю, достаточно. Ну, давайте отметим шайбочку, отверстие, вырежем, подмерим все, как печка встанет. Ну и в ближайшее время поедем делать тест моей чудо-печки, рыбачить, ставить жерлицы монолима. Поехали. Так, ну что, первым делом отметим, где у нас это все будет. Делаем разметку на глаз, как бы чуть выше, чуть ниже, ничего страшного. Как бы труба гнется куда надо, ее загнем потом. Так что можно не переживать. Примерно отметим. Вот здесь. Печку пока в сторону убираем. Прикладываем шайбочку нашу. Сейчас раскручу ее сразу. Сразу раскручу, разберу ее, приложим, отметим, вырежем. Ну и поставим наше, как сказать, выхлопное отверстие, что ли. Так, все. Вот у нас тут есть меточки, чтобы резьбовые отверстия совпали у нас. Так, берем ручку и просто так рисуем. Все, вот у нас есть отверстие, ой, есть рисуночек у нас. Ну, конечно же, палатку жалко резать, но это отверстие уже не расползется никуда и нам пригодится на будущих рыбалках.
аккуратненько вырезаем. В ближайшие выходные поедем рыбачить. Надеюсь, что у нас рыбалка получится. Ну и сразу заодно будем тестить печку, как она себя будет вести. Еще раз говорю, напомню, что печку в суточном режиме никто не тестил. Посмотрим расход топлива на сутки, сколько у нас она съест. Посмотрим, сколько аккумуляторов она у нас съест. А может и одного хватит. Так вот аккуратненько вырезали. Теперь резьбовое отверстие у меня на 6. Возьмем сверлышко на 5. И проткнем его сверлышком для болтичков. Неудобно болтается. Прижмем вот так вот ногами, нарисуем, наверное. Так, нарисовали. Аккуратненько просверливаем. Пластину большую не захотел ставить, или из стеклоткани вырезать неохота. Ну вот такое пойдет. Нагреваться она у нас не будет, потому что трубу я обмотаю стеклотканью ленточной. Приобрел я ее на Алиэкспрессе. Как бы тесты делали ее. Хорошую температуру она держит. И никому ничего не сожгла. Поэтому сделаем на мою трубу ее. Так, ну все, отверстия сделаны. Отверстие сделано. Теперь берем пластину. Не знаю, решил делать болтиками с той стороны, чтобы здесь было немного так поэстетичнее выглядело это все. Поэтому с той стороны вставляем аккуратненько.
выхлопной трубы. Сейчас подмерим еще. Ну это у нас вот так вот встанет она. То есть вошла в отверстие. И тут я обмотаю, еще раз говорю. И будем вставлять вот эту трубу выхлопную. Вот так вот. Будем просовывать ее. Трубу эту будем сюда просовывать. Ручку будем подставлять. Все, хомутиком затянем. Вот так. Вот и все. Как бы печка у нас стоит на месте. Труба воткнута в отверстие. Так. Так, с этой стороны она у нас будет вот так выглядеть. Вот она в отверстии. Тут подсыпется снежочком юбка. Можно будет выгнуть наверх глушитель, в бок, хоть куда, как хотите. Ну вот так вот. Потом еще буду вот здесь, наверное, делать такую же. Ну, можно и со всех 4 сторон сделать. И все, на этом я закончу. Сделали все. Ну, до новых встреч. Подписывайтесь, ставьте лайки.